Итак, следующий новый проект у нас начинается. Строительство двухэтажного дома 112,5 квадратных метров. Вид здесь ошеломляющий. Посмотрите, здесь немножко такой уклон, и видно горы. И там даже, по-моему, кто-то мне говорил, море видно, но я отсюда его не вижу. Вот, а с нами сегодня в гостях собачка. Я ее называю Бубен. Как могу, так и называю. Вот, работаем мы сегодня на тракторе. Готовим площадку. Основная наша задача добраться до твердого грунта. Вот, получается, нам пришлось снять 2 метра мягкого грунта, чтобы упереться в твердый грунт. И сегодня уже, я надеюсь, завершающий день у нас работы, когда мы... Вот это уже твердый грунт, это уже скала пошла. Мягкий грунт мы убираем, площадка увеличивается за счет того, что объем у нас грунта есть. Вот, и, соответственно, будем сегодня копать еще под коммуникации, траншею. Возможно, сегодня привезем колодезные кольца, это посмотрим. Но в целом прекрасная погода, прекрасный тракторист, прям очень классный. Я в том году с ним работал. Очень хороший парень, который адекватно все понимает, разбирается. То есть офигенная работа с ним. Вот они наши собачки, вот он наш друг человечества, да? Привет! Самые классные эмоции, когда животное хочет с тобой поиграть. Тут она выбирает сейчас палочку. Вот, видишь, она показывает, что... Это подруга нашего тракториста. Спаниельки вообще добродушные животные такие, безумно любящие людей. Вот видишь, она меня сегодня первый раз видит в жизни. Второй раз в жизни. В том году 1 раз мы виделись. Сегодня. И вот он такая прям молодец. Такая прям молодец. Клещей насобирает, мы их поснимаем, да, если что. Они же клещей собирают. Клещи уже есть, кстати. Вот. А работа продолжается. Видон офигенный. Так, все, приехали, кольца выгрузили. Но я помогал, руки грязные. Поэтому снимать некогда было. Но в целом кольца уже внизу. Все. Выгрузились. Нормально качает. В принципе, уже площадка почти готова. Кольца справа лежат. Будем их закапывать сейчас. Накрывать крышками. Все. Блоки на месте. Так, надо камень убрать с дороги. А то будет... Значит, кольца, я имею в виду не блоки, а кольца. Взяли крышки сразу. Крышки 2. Потому что будет 2 колодца, получается. 4 кольца. Это суть какая? 2 колодца по 2 кольца. Вот. 2 крышки. Один под коммуникации под водоотведение, канализация. Другой, наоборот, по водоведению. Из-под дома выводим, сразу колодцы выставляем, все эти концы, чтобы как точки подключения остались. И все. Заявлено у колец 500 марки бетона плюс минимальное армирование. В принципе, то, что нам и надо, нам больше пока и не надо. Вот площадочка начинает уже обретать свой вид. Выгребаем до твердого основания, мягкий грунт полностью убрали. Ох, тут отсева завтра щебня, скалы будет завоз. Доживем до завтра, сегодня пока коммуникация и площадка. Все, Станислав приехал. Сразу сейчас в кольцах делаем отверстие, чтобы трубу туда засунуть. Вот он сейчас вырезает такую круглое отверстие под канализационную трубу. Вот, болгарка. И в одном кольце будем проделывать отверстие для воды, для трубы, для водяной. Чтобы уже в земле не заниматься этими вещами. Вот он уже наметил. Все, вот такая будет дырка. Все, Станислав пришел на помощь, называется. И вид вам в ленту. Шикарный вид на горы. Понесла. Сейчас Станислав приступил к процессу по высечению лица Моны Лизы. Нет, чуть-чуть забил, он поработал, сейчас опять болгарка.
Как будто дымится у Станислава там что-то. Ну, в общем, здесь еще пришлось полмашины оставить, чтобы следующие загрузки, погрузки, которые будут сюда приезжать, чтобы они просто не переворачивали здесь. Ну, тут сильно такой склон большой. На видео не видно, но уклон большой, поэтому выровняли, полмашины здесь оставили скальника. Ну и вот начинаем уже отрабатывать площадку. Сначала крупный камень раскладываем по мягким углам, то есть чтобы не сползал грунт. Ну, прям укрепляем. Блин, плохо высыпается. Да, там булыжники вверху вот эти, они застряли, конечно. Ну, блин, было страшно. Блин. Не-не-не-не-не. Опасно. Аж приподнялась морда нафиг. Да, в таких ну, уже лучше. Ну, это вообще идеально встал так-то. Хорошо, ровно стоит-то почти. А, ну да. Держась. Блядь, ну, короче, это сейчас все такие будут заезды сложные. Опасно. Еще один такой же. Вот они по горам тут носятся, конечно. Что-то перекосило. Короче, не открылись эти жалюзи сзади. Сейчас, может, что-то поменяем. Ладно, пока пацаны там, посмотрим на вид. Видишь, крен какой. Короче, не получается что-то у пацанов. Так, ну вроде как-то встали. Ой, как страшно. А, он еще и на бок бывает. Японский с бритвой. То есть он умеет на бок вываливать. Твою мать. Я думал, он подниматься будет. Ну, универсальный такой грузовичок, конечно, если он на бок выгрузит.
То есть он может кузов, по-моему. Или что? Да, казалось бы, да, вроде простая задача, но она оказалась непростой. Да, жестко, у него большой крен. А, ну вот выравнивается. Вот он выравнивается. Не удалось подъехать снизу, попробуем сверху. Ну, тяжелая что-то. Это прям очень непросто. Ага, он неуправляемый, но... Вот они нам на Ямар завозили, вот там была жесть. Да хотя бы как-нибудь, давай уже. Ну, уже лучше. Уже лучше. Ну, в общем, тяжеловато. А если оттуда он задом, вот так тоже неудобно, да? Тяжело. Ты уже знаешь, что такое машина, да? Прячешься? А? Булка. Может, не с той стороны попробуй? Вот я думаю, что лучше. Вот, наверное, да, может, сверху вот так вот спустишься сюда. 16 кубов получается, 1,5 тонны куб. Машина нереально тяжелая. Ну, в общем, сейчас как-то ищем решение, чтобы безопасно выгрузиться. А если туда вперед и немножко назад? Сейчас посмотрим, что у нас. Да, меня беспокоит провод сверху. Вот это единственное, что меня беспокоит. А, ему вывалиться неудобно. Ему по диагонали надо, да, как-то, что ли? Да, 16 кубов. Здесь-то ровно вообще. Попробуй взять колесом на спину. Так, второй день. Первый день закончился у нас. Наконец-то начался второй день. Ну, вот таких вот скалы сейчас будет завозиться здесь большой объем. Потому что все серьезно. Тут еще провода сверху. Я смотрю, если начнет вот здесь проваливаться, тогда не будет. Тогда вот так. Так, ну первых две машины скалы будет покрупнее. Бля. Так, ну это еще не последняя попытка раскорячиться. Пробуем еще раз. Блин, помогает очень хорошо тракторист. Вот он приехал. Очень хорошо мне помогает, потому что, ну, я вообще, это только им виднее, как бы, только они могут как-то найти общий язык. Ну ладно, смотрим потихоньку.
Не-не-не-не-не. Опасно. Аж приподнялась морда нафиг. Блин, плохо высыпается. Да, там булыжники вверху вот эти, они застряли, конечно. Ну, блин, было страшно. Ну, вот как смогли вывалили. Хотели мы вывалить вот туда. Ну, как получилось. Вот реально он чуть не перевернулся. Поэтому сейчас перегружаем крупную скалу для того, чтобы крупными камнями сейчас будем укреплять сначала периметр, а потом уже... Ну, а потом уже средняя скала приедет. Ну, там не меньше камня, на самом деле, в средней скале. Ну, так и будем перекидывать сейчас оттуда потихонечку и на площадку. Да. Пирожок. Буляшка. Булочка. Жизнь насекомых в природе, да? Правильно? Буляшечка, наша булочка. Я не знаю ее имя, но я ее называю булочкой. А ей нравится. Да. Буляшечка. В общем, здесь еще пришлось полмашины оставить, чтобы следующие загрузки, погрузки, которые будут сюда приезжать, чтобы они просто не переворачивались здесь. Ну, тут сильно такой склон большой. На видео не видно, но уклон большой, поэтому выровняли, полмашины здесь оставили скальника. Ну и вот начинаем уже отрабатывать площадку. Сначала крупный камень раскладываем по мягким углам, то есть чтобы не сползал грунт. Ну, прям укрепляем. Ох, сегодня ветерок пошел. Материала завезли нереально большой объем на площадку сегодня. Скалы, отсева, щебня. Здесь пришлось площадочку немножко сделать. Вот. Конечно, много работы было сегодня, но площадка готова. Теперь следующий этап уже подготовки пойдет у нас. Целый метр отсыпки получился у нас. Так что не шуточное это было у нас мероприятие. Видно здесь слоя крупные, поменьше. Вот. Все, дело за трамбовкой. Будем загонять на днях каточек 5-тонный. Отличная площадочка получилась. Хорошо подняли. Ну, в общем-то, я доволен.